УТП – уникальное торговое предложение. Четко сформирована максимально натуральная и эффективная косметика, вдохновленная духом российской природы и воплощенная в концепции сказочного бренда. Они сделали свои корни конкурентным преимуществом. Как эти принципы реализовались в бизнес-стратегии? Анализируем их ключевые шаги. Четкое позиционирование в нише. Они не пытались охватить всех. Их целевая аудитория – потребители, ищущие истинную натуральную косметику, ценящие локальное производство, экологичность и открытость к брендам с сильной историей и идентичностью. Это часто аудитория 25+, с осознанным потреблением и готовностью платить за качество и философию.